Нужно думать, как их оптимизировать и так далее. Ресурсы, какие ресурсы нам нужны, мы тоже выбираем. Ну, опять же, два человека, которые проект. Ну и люди. Да? Если вы пойдете к любому инвестору, он сначала спросит, кто вы, а потом что вы хотите сделать. Ключевой ресурс это люди. Есть три составляющие бизнес-модели. Предложение ценности, цепочка ценности, защита ценности. Простым языком, что такое предложение ценности? Это то, что ваш продукт, ваш сервис предлагает клиенту. Например, если я социальная сеть для мам, я сервис, который предлагает пользователям, собственно, других пользователей, потому что я предлагаю общение. Если я мама, мне интересно прийти на проект и там пообщаться. Если я мама, мне интересно прийти туда и почитать очень много статей. И если мама, мне, наверное, интересно найти там какую-то информацию про садики, про ну, все, что касается тела да? материнства. Цепочка создания ценности. Это, по сути, ваш продукт. Как он работает, насколько он сделан правильно, насколько он... Насколько, он, насколько там правильно продукт построен, какой там юзабилити, как он устроен, насколько он удобен. И вот мы выделяем драйверы, которые влияют на, э, на, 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 на сам продукт. Вы можете сделать так для своего проекта. Вот, вот, я так понимаю, что здесь э, вы либо работаете на стартапе, да, либо вы там владельца стартапа. И чтобы для себя как-то систематизировать ваш проект, вы можете подумать, что я предлагаю своему клиенту. Выделить основные э, драйверы, будет, так называемые драйверы. Основные штуки, которые, на которые нужно обратить внимание в компании, чтобы как-то на над ними работать. Если вам нужно, например, какая лояльность там один из драйверов лояльность потребителей, посмотрите на свой проект, сколько у вас кастеров, которые делают повторную покупку, да. Если для вас это важно, работайте над этим показателем, трекайте его, записывайте его и улучшайте его. Барьер входа для потребителей. Если, например, если вы проект, для которого важно, чтобы сначала туда зашли, чем-то начали пользоваться, а дальше вы там премиум как-то будете уже получать, уже монетизацию, сделать этот порез самым низким. Цепочки создания ценности, это там, знаете, кто знает, кто такой стикбанк? Кто такой Степан? Поднимите. Два человека, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Ну, собственно, смотрите, простым языком, это витрина, как ваша целевая аудитория, ну, те потребители, для кого вы делаете продукт, как они вас воспринимают? Это, это, собственно, ваша фабрика, как внутри все устроено. Это как построить ваш продукт правильно, опрашивать ваших пользователей, общаться с ними, постоянно изменять проект под ваших пользователей. Это там, один драйвер, еще другой, мультипликабельность. Насколько вы можете выйти на другие рынки? Вам нужно склонировать себя, либо вам нужно... Там, вы так, уже, так, так э, Ваш сервис такой, что вы просто можете зарегистрировать там 5 доменов и уже быть э, международным игроком. Защита ценностей. Как вы, э, собственно, э, защищаете ценность? Ну, там немножко дальше сомнения будет более понятно. Я выделил критерии успешности, успешных бизнес-моделей. И, ну, здесь, и наверное, их больше, но такие ключевые. Использование сетевого текста и экосистемы. Что такое сетевой эффект. Если ваш проект, который вы делаете, он не, на, он не заточен на то, что с приходом каждого нового кастомера ценность для ваших посетителей не растет, то там нет, там нет сетевого эффекта. Например, если... Там, я, я покажу в конце видео, видео презентацию нашего проекта SweetMum. Это стартап для бренда для бренда Хадис, который мы сделали для него. И там сетевой эффект заключается в том, что с приходом каждой новой мамочки проект становится ценнее. Он становится ценнее для бренда, он становится ценнее для пользователя, потому что я там могу пообщаться с подружкой, я могу там найти других людей, которые мне тоже интересны. Никому не интересен Facebook, у которого нет пользователей. И если вы создаете такую экосистему вокруг своего сервиса, э, которая постоянно дополняет друг друга, это очень правильно. А ну вот, собственно, то, что я сказал по сетмам. Э, Полезно. сетмам — это социальная сеть для женщин, которая объединены темой материнства. В какой-то период все, э, все, женщины очень э, ощущают необходимость в информационном голоде посчитать, что такое материнство? Почитать о беременности, пообщаться с такими же людьми, у которых есть такие же, такие же потребности. Соответственно, какое для них предложение ценности? Полезное знание рекомендации. Это пользователи, статьи и консультанты, которые могут ответить на любой вопрос. Доступ к сервисам партнеров. Если я на, на, в социальной сети найду базу сайтиков, базу справочник разных нянь, разные контакты. Для меня это тоже будет ценно. Ну и, собственно, как бы пообщаться с другими. Это описывается ключ, ключевые драйверы и описывается, как они работают. С увеличением доли э, контента, который делают пользователи, полезные знания, рекомендации растут. Ну, там, не буду углубляться. Например, сетевой сетевой на например, Apple. Все знают компанию Apple. Да, недавно Стив Джобс нас ушел. Yeah. Смотрите, что, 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 у них здесь есть. Лучший в мире магазин медиаконтента. То есть, если я, в принципе, поставщик медиаконтента, я не буду делать какой-то свой проект. Я лучше пойду на iTunes, договорюсь с ними, и там я буду монетизировать сервис. Мне нет смысла делать какой-то новый продукт. Ну, какой-то свой, свой проект. Лучше в мире магазин приложений. У Apple уже есть база пользователей, которая, собственно, мне только надо с телефона зайти на iTunes, я получу доступ к этим приложениям. Вы разработчики, они не пойдут, э, там, не будут продавать как-то сами там, свой app, да, они пойдут сюда. Э, тоже у них есть сообщество и ну, как бы, качество продукта. Что еще важно в сервисе, иметь разные модели монетизации. Э, ну, на примере э, Украинских стартапов есть больше информационных информационные проекты, которые заточены только на рекламную модель. Нет, Это в основном там баннеры, контекст, спонсорство, э, тест ну как они пытаются только выжить на рекламной модели. Как показывал опыт кризиса несколько лет назад рекламная модель плохо работает, потому что когда у всех заканчиваются деньги, все рекламы начинают затраты сокращать. Если ваша модель заточена на оплаты за транзакции, либо за оплаты за использование, Наверное, самое интересное для больше it стартапов это плата за использование. Здесь модель премиум. Знаете, что такое модель премиум? Знаю. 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 Ну тут их много, я просто кратко покажу, потому что, наверное, все, кто по вкусу. Не затачивайте ваш проект на одну модель. Используйте, думайте, как это можно сделать. Здесь как раз поле для размышления очень большое. Как монетировать проект? Ну, собственно, потенциал, то, что я говорил, если вы для себя систематизируете по такому фреймворку предложение ценности, защита ценности и цепочка создания ценности, вы можете выделить какие-то основные вещи, на которые вы можете влиять. Как ваш сервис может влиять, например, маркетинговая оболочка продукта, как вы коммуницируете свой продукт. Если... Одну секундочку, я тоже и сейчас нам в кондишн, все будет удобно. Кита, тестирование вашего продукта, как он воспринимается? Понимаю ли я, когда я закажу на проект, что он мне предлагает? Если вы получаете, э, э, там, вот, э, сколько, если вы получаете фидбэк, что нич ничего не понятно, значит надо что-то делать, надо как-то по-другому коммуницировать, нужно Мож�, искать какие-то другие подходы, э, экономия масштаба. Ну, эти драйверы, они уникальны для каждого сервиса. Вам нужно их найти для себя, выписать и на них влиять. Сравнение я здесь сделал, ну, вот, собственно, я, наверное, сначала покажу видео, а потом проговорю, ну, сравнение ну, из нашего деятельства, проект, который мы делаем, и я его с конкурентом. Мама-клуб — это проект, кстати, РИА, большой очень холдинг, который наверняка умеет делать интернет-проекты, они лидеры по многим категориям, по автомобилям и по другим, но что-то, что-то у них работает по-другому. Видео? Да, да, я сейчас видео, а потом хочу еще проговорить. Слушай, у нас будет Да, все паши. У нас тут написано, что написано 30. лет, пока Лидирует на мировом рынке детских да. Чтобы укрепить лидерство да. бренда, было принято решение дать потребителям больше, чем лучшие подгузники. Перед New Strategies Group была поставлена задача сделать интернет-тюринг бренда Хайвис которые долгосрочно повлияют на факторы эффективности. Но как с помощью возможности интернета сделать хаги с брендом, без которого будет трудно представить материнство? Какую уникальную ценность предложить украинским мамам? Как вовлечь специалистов, экспертов, медицинские учреждения, СМИ и других игроков рынка материнства? Как создавать ценность для мам, получать ценность для бренда? Как занять лидерскую позицию в сети и защитить ее от конкурентов? Какие нужны компетенции и инвестиции? Создать в интернете коммуникационную платформу, информационно-социальную сеть для мам и тех, кто им помогает. ДНК онлайн-проекта «Бизнес-модель» – это создающая ценность бизнес-логика, в которую входят предложение ценности, знания и рекомендации о материнстве, эксклюзивный доступ к товарам и услугам бренда и партнеров сети, самое привлекательное и помогающее онлайн-сообщество мам в стране цепочка создания ценностей, уменьшающиеся затраты на маркетинг, выгляд медиа, своих медиа и заработок. Кроме основной платформы Speedmap, мы создали сателлиты, онлайн-сообщества во всех ведущих социальных медиа. Через них получили первый приток пользователей. Благодаря социальным медиа охват экосистемы Свитмам увеличился в два раза. Результат превзошел все ожидания. Проект посетило более полутора миллиона человек. Сделано более 300 тысяч комментариев и более 600 тысяч лайков. В среднем посетитель провел на сайте 10 минут и просмотрел 14 страниц. Сегодня это лидирующие в стране площадки в социальных медиа на тему материнства. Группы насчитывают более 37 тысяч участников. За время существования сообществ было опубликовано более 300 тысяч комментариев. Группы стали важным каналом коммуникации Хагис и потребителей. Непростой, но важной задачей было превратить социальную сеть «Свитман» в онлайн-сообщество, объединенное идеей взаимопомощи. Мы подарили мамам не просто сайт, Ощущение принадлежности к сообществу, новых друзей, новые возможности проявить себя, новые эмоции. Сделали так, чтобы у них все получалось, ведь Слоден Хаггис все вдастся. Проект Sweet Мам и Хаггис вышел за пределы интернета. Комьюнити-ориентированный маркетинг нашел свое продолжение в офлайн встречах кемпах, мастер-классах и других мероприятиях для мам и партнеров сети. На протяжении года своего существования «Свитмам» провел 26 встреч, которые посетили более тысячи гостей. Благодаря разумной бизнес-модели, без существенной медиаподдержки, «Свитмам» за год занял лидирующие позиции в рейтингах ресурсов для мам. 150 тысяч уникальных посетителей в месяц. И это только начало. Эффект сарафанного радио набирает силу. И каждый день к Свитмам присоединяется все больше пользователей. Свитмам объединяет бренд Агис и украинских мам. Мы предложили мамам ценность в интернете, а взамен получив доверие, лояльность и независимый канал коммуникации с ними. Свитмам сделал общение с потребителем настоящим. Настоящее общение это больше ответственности и необходимость меняться. Маркетинг Хагис становится комьюнити-ориентированным маркетингом для Хаггис и SweetMAM. Ну, там как бы уже больше, ну, там, две секунды, маркетинг, uh -huh. больше, больше маркетинг, чем как бы, тема, которая нас интересует. Ну, вот уже немножко понятие стало, что такое проект SweetMam. Я сравнил его с проектом «Мама-клуб», который делает колдинг Смотрите, два проекта, которые нацелены на одну и ту же аудиторию. Молодые мамы, но разные бизнес-модели. В чем разница? Предложение ценности. У мама клуба тоже есть, они тоже, наверное, социальные сети, у них тоже есть профиль, у них есть общение, есть регистрации, но технологически это сделано не так, как это реализовано на свитмам. И, ну, самое большое, это у них, у них редакторская модель, они вкладывают в редакцию, постоянно принимают штат э, журналистов, которые должны писать статьи. Да?